Это событие произошло 2 года назад и уже счастливило тысячи четвероногих питомцев. 4 апреля отмечает день рождения наш бренд зоотоваров с момента создания первой игрушки для животных. От идеи до реализации тогда ушло всего 2 дня, а совершенствование изделия происходит до сих пор. За это время мы разработали концепцию бренда и создали целую коллекцию поисковых игрушек для собак. Открыли производство в Иркутске, затем перевезли его в Московскую область. Нашли десятки поставщиков нужных материалов и купили километры ткани. Сменили название бренда и регистрируем официальный товарный знак. Несколько раз меняли процесс производства, усовершенствуя его и автоматизируя. Вышли на 3 крупнейших маркетплейса. Стали топом на выбор в своей категории. Начали сотрудничать с розничными магазинами, получили положительные отзывы от тысячи наших любимых покупателей и их питомцев. А еще разрабатывали, отшивали и тестировали новые товары, часть из которых вовсе не пошло в продажу или прекратила производиться после первой неудачной партии. Боролись с браком на производстве, терпели происки недобросовестных конкурентов, искали потерянные маркетплейсом поставки. Иногда опускали руки, но не теряли веру в идею и свои продукты. Мы всегда ждем своих любимых покупателей за нашими товарами на популярных маркетплейсах. Расти и развивайся, малыш, привет!